where the local time is approximately 7:09 p.m. You are now on Pacific time. Мы прибыли в Лас-Вегас, и никто меня не обманет, что это самый настоящий Вегас. Сегодня, друзья, с утра мы решили слетать на Большой каньон. Учитывая, что я всю ночь веселился, посмотрим, что из этого выйдет. Авиационный центр, как всегда, впаривает все от кофе до каких-то китайских футболок с разными надписями, типа Гранд Каньон, супер вертолеты какие-то и тра-та-та-та-та-та. Друзья, не материтесь. Сейчас мы полетим на Гранд Каньон. Страшно что-то. Ой, вот так вот. Минут 20 мы летели от Лас-Вегаса, а там солнце ярко светит. И прилетели мы на Гранд Каньон. Вот здесь вот, ну метров 100, наверное, до него. Друзья, это самый настоящий Гранд Каньон. Копейский разрез. Где ты, мой родной? Вы, Коркин, скитайся. За что можно уважать американцев? За то, что они из обыкновенного карьера сделали шоу. И все сюда прутся, смотрят. Причем из разряда: здесь ты смотришь бесплатно, а вот на такой штуке, вот как там, за 35 баксов. Судя по тому, сколько я прогулял сегодня, 35 баксов это полное, конечно, это красиво. Ну что я могу сказать? Красиво. Ну вот это вот алоэ бабушки дома выращивают. Такая же херня. Такая индейская трава. Кстати, воробьи. Вот воробьи русские. Где-то вот воробей. Видите, вот он, то есть. Маленький аэропортик. Всякая фигня продается там. От типа стрел там каких-то. Да фиг знает чего. Кто на вертолетах, кто на самолетиках, кто хрен знает на чем летит. Мы прилетели на самолете. И вот без паспорта. Вообще, я не понимаю, как тут что происходит, но как-то происходит. Сейчас полетим обратно. Это наш пилот. Мы вот просто идем на самолет. Без проверки никакой. Это, конечно, ураган. И мы сейчас полетим, вон наш, кажется, самолет. Ну что, друзья, мы уезжаем из Лас-Вегаса. Такой город, в котором даже если проигрываешь много денег, уезжать не хочется.